Да, парень, докладывай. Откуда ты взял? Где тебя черти носили? Посрамил меня на всю дивизию. Чучел из меня сделал. Которого капитана нас? А тот самый, который тебя привез, а? Разве это он был капитан Геннадий? Он самый. Эх, дяденька, неправда ваша. Правда, правда, Ксушок. Батюшки! Ну, стой! Стой, стой, стой! Ты без нас никуда. Стало быть, я у вас жить буду. Стало быть, у нас да. будешь. Образец меня, дяденька, возьмете? Ишь ты. Возьмем, возьмем. И здесь вокруг каждое болото, каждый кустик, да. Я, дяденька, маленький, я вас так проведу, что даже ни один немец не заметит. Ой, дяденька, не бейте меня, я коня своего искал, носил, носил. Целый день и целую ночь мотался, заплутал. О, холера, погибели на тебя нет. Пустите меня, дяденька, меня мамка дом дожидается. Холера, все к черту.
чтоб ее там немцы заходили. А ты не каркай. Не зря языком болтать. Лучше наблюдай. Серко! Да-да-да. Надо скоро и пастушок появится. А ты каркал. Балуется парень. Хочет поближе. Покрячь еще. Душки! Кричи, не кричи, дело ясно. Обратно в часть, а я останусь здесь. А пастушок я буду кричать. А как же я вернусь без пастушка? Батарея ждет наших данных. Кузьма. Исполняй. Счастливо, Кузьма. Счастливо, Василий. Кто вам разрешил взять мальчонку в разведку? Кто? Я вас спрашиваю, гвардии сержант Егоров. Разрешите доложить его? Имейте в виду, если с мальчонкой что-нибудь случится, я с вас голову поснимаю. Я вас под суд военного трибунала отдам. Я вас...